Здравствуйте, друзья! Сегодня я делаю обзор на канал Ольга Уралочка Лайф. Ролик называется «Все вместе готовим обед. Яблочки в тесте, гуляш, винегрет». Итак, начинаем. Привет, друзья! С вами Ольга Сапар и Абдугани. Привет всем. Привет, Уралочка! Ты, наверное, спутала сценарии. Тебе сегодня не надо шить. Ты обычно, когда шьешь, надеваешь это бордовое платье. А сегодня ты готовишь. Мамулечка, надо бы переодеться, а то запачкаете ваше швейное платьице. Дядюшка Абду радостно машет ручонкой, а вот побриться пацан забыл. Что хотела сказать? Действительно, что ты нам хотела сказать? Ну, что ты можешь нам сказать? Конечно, вчера у нас видео не было. А почему, конечно, Уралочка? Ты же всегда хвасталась, что у тебя в запасе есть видео, а то и 2, а то и 3, и вы можете без перерыва выкладывать свои ролики на всех платформах. Дядюшка Абду почесывается. А что такое? То есть сегодня. Какой обиженный пацан! Вместо того, чтобы ему чем-то заняться своим мальчишеским, его пригнали на кухню. Надо изображать образцово-показательное семейство простых людей. Но это будет как вчера. Это будет как вчера, но не так, как завтра. Как вы поняли, что я приболела позавчера? Мы поняли, что ты и не болела, Уралочка. Выглядишь очаровательно. Я уже была вообще просто уже никакая. Никакая, я жду трамвая. Болела вообще уже, потом все лежала лёжка. Вчера тоже Лежала лёжкой, Уралочка, а похмеляться ты не пробовала? вообще никакая. Сейчас, Никакая, я была никакая, я была совсем другая. конечно, у меня еще силы взяла в руки. Сейчас у нас Силы взяла в руки. А где ты взяла силы в руки? В супермаркете отоварилась, взяла силы в руки. время уже после обеда. После обеда тут Уралочка вспомнила, что надо для достоверности покашлять. Ну, уже более-менее так, как сказать. Давай я мясо буду резать и лук. Давай, я мясо буду резать, женщина, я мясо буду резать. Режь? Нет, я сейчас порежу. Нет, Уралочка не отдаст мясо. Мясо будет резать она. Я, конечно, не выздоровела, но В смысле не выздоровела? А теперь обратите внимание на мимику дядюшки Абду. Он посмотрел на Сафара все же и усмехнулся насчет того, что Уралочка не выздоровела. Мальчишка-то знает диагноз бабулечки. маленько мне стало Видите, как он развеселился? ну, полегче. Полегче стало. Ну давай, покашли, покашли для достоверности. Ой, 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 не захлебнись мокротой. Ой, ой, ой. Я, конечно, еще кашляю. Так какого ляда ты выползла на кухню, Уралочка? Значит, ты не больна. Хрипит все у меня. Хрипит и стол ходит ходуном, потому что мамулечка, она же бабулечка, нарезает замороженное мясо. Ну, ой, ой. Я же говорю. Вы посмотрите, как пыхтит, старается, но нож из руки не выпускает. Говорю, что ее надо мне Точно резать. надо силы. Абдугани, наверное, точно надо. Да. А она пристает к дядюшке Абду и делает вид, что она не услышала, что Сафар предлагает порезать мясо. Посмотрите на ее взгляд, призывный. Абдугани ей будет помогать. Да, малыш, помоги бабулечке, а то она немощная. Давай-ка бери одну досочку, еще Давай, бери досочку, займемся сейчас. другую. Давай, я тебе вот это. Да, выложили кусок мяса, какую-то дощечку нашли, и мамулечка преподает курсы нарезки мяса. Кусочек мяса там. Абдугани почесывает голову и тут же хватается за кусок мяса.
Ты давай режь тоже полотенце. А надо, знаешь, что полотенчика подстелить под этот... Да, обеспечьте, пожалуйста, инвентарем. А Уралочка искоса глядит на дядюшку Абду, переживает, что он себе отчекрыжит пальцы. А то у него, чтобы досочка не крутилась. Чтобы досочка не крутилась, это же не карусель, это же кухня, это же зона повышенной опасности. Его свернуть надо, сверни полотенчик. При этом Уралочка только дирижирует ножом. Давайте. Вот все уже, кадр оборвался, и в новом кадре полотенце уже постелили на стол, чтобы дядюшке Абду создать все условия для показательных выступлений. И вот эти вот, знаешь что? Вот у Ты знаешь что? Я тебя сейчас обучу. тебя силы вроде хватает. Вот Силы хватает, а Абдугади аж перекосился. эти полосочки ты кубиками нарезай. Полосочки нарезай кубиками. Для этого нужна грубая мужская сила. А я вот этого тоже порежу. И Уралочка прихватила кусочек мяса побольше. А ты, малыш, ковыряйся с этими кусочками. А вот. Но ему не нравятся эти кусочки. Выбраковкой занимается. Тоже крупный специалист в области кулинарии. Я такой талантливый, что ли. Я не такой талантливый, чтобы резать. Эх, как он, да? Леща подбросил. А Уралочка и потекла. Ее талантливой назвали. Ну ты думаешь, я талантливая? Нет, Нет, конечно, ты не талантливая. У тебя есть дар испортить все нормальные продукты и превратить это в варево. совсем, Давай вот так вот кубиками. совсем нет. И кубиками вот сюда вот складывай А что, дядюшка Абду знает, что такое кубики? в тарелочку. Они мне сегодня тоже сказали, будут все помогать. Ну, конечно, Сафар у нас. Ну как помогать? Надо же для сотрудников ФМС создавать видео, чтобы они убедились, что это образцово-показательная семья. Вы видите, они даже обед, который будет ужином, делают все вместе. Пока за оператора хотел сегодня готовить, я говорю, давай-ка сегодня надо... А Уралочка борется с куском мяса. Мы знаем, что Качура победит этот кусок мяса. Все равно поесть, Все равно надо поесть, все равно надо поесть. сделать. Эх. Больной человек разве будет себя так вести? Посмотрите, Уралочка цветет и пахнет, и забывает, что ей надо кашлять. Вот, ну, Сегодня обои приклеили, сюрприз. Сафар уже... Сюрприз уже наклеил в спальне Сафар. Могу представить, что это. Да, сегодня уже был тоже там в квартире у нас. У нас там тоже клеит обои. Что значит тоже? А где еще клеют обои, Уралочка? В твоей диванной зале, что ли? Что красота уже продвигается у нас уже. Красота продвигается. Ну, если красота продвигается, скоро будем с восхищением наблюдать. Все в нашей спальне. В нашей спальне, в нашей спальне. Обязательно это надо говорить при дядюшке Абду. Он же, по легенде, сын Сафара. Причем якобы от первого брака. И обязательно при этом парнишке надо подчеркнуть «наша спальня», «наша спальня», как будто бы в той трешке есть еще какие-то спальни. Уже съездил, съездил. Съездил, сходил, нет, съездил, нет, сходил, нет, все-таки съездил. Эти... Кого ты купил? Плинтуса. Опять! Пятый раз покупает плинтуса. Там вся квартира будет в плинтусах. Вот. И, короче говоря, А дядюшка Абду, посмотрите, как он режет мясо. дело у нас идет. Он кусочком мяса натирает дощечку. Молодец. Уралочка. Ох, как она кряхтит. Ей же надо во что бы то ни стало нарезать это замороженное мясо. Конечно, есть у нас тоже еще кое-какие новости. Но это я уже потом чуть-чуть позже расскажу. Интриганка. Скорее всего. Может, на Мудбанке. Как... Ага, будет мукбанг.
Значит, она таким образом пытается завлечь людей на дзен, потому что там просмотров катастрофически мало, а им надо как можно больше просмотров. Поэтому она теперь заворачивает интригу. Мол, на мукбанке я вам такое расскажу. Там у нас что получится. Мгм. Вот. А пока Тоже хотела сказать огромное спасибо, что началось. Она как говорит, хочу сказать большое спасибо. У меня сердце замирает. Думаю, ну сейчас, после этого будет, Знаете, вы хоть так поддерживаете нас, что люди переживают, что я кашляю. это кто там переживает, что ты кашляешь? Кстати, Уралочка, ты давно уже не кашляла. Ну-ка, кашляни. Ну, это так вот тоже порезать. А дядюшка Абду не знает, что делать с этим кусочком мяса. Что приболел. У нас просто в городе тоже вирус идет. Куда он идет, Уралочка? Ну-ка, расскажи маршрут прохождения вируса. В Екатеринбурге даже такое, что А при чем здесь Екатеринбург? А, ты же теперь там бываешь чаще, чем в городе Ревда. пневмония тоже есть. Ай-яй-яй-яй-яй, надо же! Но я сходила, сделала этот флюорографию, И при чем здесь это? и все как бы это. У меня хорошо. А рентген ты не сделала, Уралочка, чтобы было вообще все замечательно? Просто, видимо, вот раз у меня раньше был этот, как его, бронхит, и сейчас вот чуть Это ты сама себе диагнозы, что ли, ставишь? Я не помню, чтобы ты ходила по поликлиникам и лечилась. что, и все, у меня сразу начинается в бронхах просто вот этот вот кашель. Откуда ты знаешь, где у тебя что происходит, если ты не проходишь обследование, если ты не посещаешь поликлинику и не посещаешь врачей? И кашель-то вот сейчас какой-то такой, он, А дядюшка Абду уже нарезал кубики. как сказать-то, он не заканчивающийся. Ну все правильно, Уралочка. А как у курильщика может закончиться кашель? Он будет только усугубляться. И он какой-то начинается приступами. Надо же! Уралочка, ты, наверное, забыла. Ты сейчас снимаешь ролик о вашей жизни. Ты не на приеме у терапевта. На вот это вот еще тоже. Режь приступы. Как она небрежно бросила кусок мяса. Да, легко же тебе достаются денежки, Уралочка. Начинается. Вот. И спасибо огромное. Мне посоветовали нам на электронную почту Сафару написать. На электронную почту Сафару рецепты присылает. Но давайте послушаем дальше. Не на электронную, Не на электронную, а на какую? Какая у тебя есть еще почта? У него есть еще до востребования, Уралочка. Можно туда посылать рецепты. Это на дзене писали. на цей- Это на Дзене писали. А Уралочка даже не в курсе дела, куда, что, кто пишет. Далее. что Типа многие писали вот эти из помойный канал, что типа А у меня возникает вопрос. На каком основании Сафар другие каналы называет помойными? Как у него язык поворачивается? Я понимаю, что люди выражают иную точку зрения, но кто дает право обзывать помойными каналы других блогеров? я загоняю тебя в могилу, Нет, что нет, типа ни в коем заставляю случае. сниматься. нет. Вы знаете, Зрители выразили свое мнение, потому что они увидели на экране Ольгу в очень плохом состоянии. И, естественно, зрители говорят о том, что Сафар своими постоянными съемками подрывает здоровье этой женщины, инвалида второй группы. Причем ей дали вторую группу бессрочно, но это тоже по ее словам. Сафар, наоборот, меня бережет и говорит, чтобы я там... Когда я писала читал Сафар меня не загоняет в могилу, а даже наоборот. Уралочка, он прибавляет тебе долголетия. Писала. когда я читал комментарий, было 10:30, я поехал. Хорошо, что не половина шестого, Сафар.
Два аптека, нашел эту таблетку. Я нашел волшебный таблетка, Ола. Я для тебя по городу ехал и искал волшебный таблетка, и я ее нашел. Я нашел, Ола, молодильное яблочко, Ола. И мы теперь ровесники, Ола. Лекарство, которое, чтобы кашель был ну, быстрее проходил, но там что, 10 Бросай курить, Уралочка, и кашель постепенно тебя покинет. дней пить, 10 дней отдыхать, Да, и да. все. 10 дней пьешь, 10 дней отдыхаешь. Уралочка, ты уже 7 минут не кашляешь. Ну-ка давай, покашляй. Купили. О, молодец, Уралочка, а мы тебе поверили. Ну давай, побольше экспрессии. Конечно, у меня еще это все есть, но вот сегодня второй день я это пью, Абдугани. и Вот Абдугани, Абдугани. А давайте сейчас внимательно послушаем, что сказал Сафар Абдугани. это дорежь нормально. но он старается, парень помогает, он что же из школы пришел, уроки сделал, все. Холодный, да? Холодная, режь нормально. Сафар ничего сам не делает, но очень хорошо делает замечания Абдугани. А Абдугани начинает идиотничать. У него пальчики замерзли нарезать мясо. Холодная, Вот конечно. так вот собирай мясо и было. положь туда. Выронишь все, вот так вот положи. Дуську позови, Оля. Дуську позови, Оля! Для оживления контента говорит Сафар. Дуську позови, Оля! Но Оля же говорила, что она никогда не будет рассказывать о кошке Дуне. Давайте послушаем дальше. Тоже Дуська, самое она главное. уже фарша наелась. Она А Уралочка тут же подхватила тему про кошку. Давайте послушаем. вы думаете, что бы не была бы здесь? Она бы уже давно бы была бы здесь. Я сейчас Правильно. Уралочка так говорит, как говорит автор канала «Под другим углом». Если бы кошка была голодная, она бы уже давно прибежала на кухню. Значит, кошку все-таки покормили. Молодец, Уралочка, ты внимательно смотришь обзоры на канале «Под другим углом». ей, конечно, подрежу. Она у нас уже вообще просто... Вообще попутала все. Так, подождите, только я вас похвалила, и вы начинаете обсуждать кошку Дуню. Уралочка, ты же поклялась никогда не говорить про кошку Дуню. Давайте-ка я Качуре освежу ее память. Но о ней больше я говорить больше не буду никогда. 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 Уралочка очень упертая, но я человек принципиальный. Пока Уралочка не заберет обратно свои слова, не извинится перед зрителями, не скажет, что на кошке Дуне и на дядюшке Абду я продолжаю делать контент, я буду ей время от времени напоминать ее же слова. Попутал. Мясо давай, все. Вот просто. Она уже грудка не есть, если что. Ну, грудка уже тоже. Где сейчас пока эти дни не даем. Только-только нам рассказывали, что кошка Дуня филе куриное ест, прямо мурлычет, зубами его выхватывает, а теперь поди ж ты, уже не ест. А почему не ест? Потому что не дают. Фарш у нас был, вот который, если вы как помните, мы покупали в этом, А что? в Ашане, да. Да кто там что помнит, Уралочка? Ты думаешь, у зрителей нет других забот, только отслеживать, чем вы наполняете свои холодильники? И она у нас их его доедает уже. Надо же, какая кошка Дуня! Открывает холодильник и метет фарш. Да. Еще часть осталась в морозилке. 800 чем-то рублей килограмм. Вот так вот. Дорого обходится кошка. 100 тысяч потратили на ее лечение, она еще и фарш по 800 рублей норовит съесть. Даже там килограмма не было, она у нас все его Ну, я доедает. имею в виду, что килограмм Все, сколько стоит. кошаненок, я говорю, А дядюшка Абду борется с кусочками мяса время от времени, почесывая макушку. это что хоть вообще? И орёт, давай. Прямо так орет. «Давай, Оля, давай! Даешь мясо кошке Дуне! Давай!» Ну, раз давай, так давай, надо давать, что? Раз больному, кошаненку. «Ой, больной кошененок! Уралочка, у вас кошка вообще не болела».
Вот это остальное ей оставь тогда. Сафар предложил весь кусок мяса оставить кошке Дуне. Давайте понаблюдаем за реакцией кочуры. Мясо-то. Ну, Мясо-то? Ты же только что рассказывала, что кошке только подавай мясо. Не многовато ли? Уралочка оторопела. Не многовато ли? нет. Она будет потихоньку есть. Представляешь? Да, потихоньку будет есть. И Абдугани тоже как-то в нерешительности смотрит на этот кусок мяса. Неужели и правда все оставят для кошки Дуни? Но слово «не воробей» вылетело, не поймаешь. Потихоньку. Да. Ну, можно, А может ты быть, кусочками нарезать. Да, обязательно. Порежь там на несколько. Вот. Обязательно. Париж, Ола, Париж. Я начинала, что мне Сафар, Сабар. Сабар. От какого слова? От слова собака. Собака. Сафар. И смеется Уралочка. Забыла, что ей надо кашлять. Что хотела сказать огромное спасибо, что подсказали хотя бы, что там что пить, какое лекарство. Видите, как Уралочка, она пропагандирует не только ожирение, она еще пропагандирует самолечение. Вот где враг затаился. Потому что в наши больницы тоже идти, конечно, да, можно пойти к этому терапевту. Но к терапевту надо взять талон и ждать 2 недели. Обратите внимание, как возмущается эта лентяйка, эта негодяйка, у которой трудового стажа с гулькин нос. Вы представляете? Размахивает ножом и снова обливает грязью здравоохранения Ревды. За 2 недели-то я ласты склею. Так ты и так склеишь, Уралочка, рано или поздно. Все. Ну, сделай приятное Сафару. А если ничего не лечить? Как она развлекает Сафара, тот закатывается смехом, а Уралочка и рада стараться, клоунесса. И ждать сколько, потом он еще отправит туда-сюда. Откуда ты знаешь, кто куда кого отправит? Ты же не посещаешь поликлиники. Я уж знаю, что надо уже. Она все знает, у нее, видимо, высшее медицинское образование. А я хочу сказать, что при ее-то прибыли могла бы посещать и платных врачей. Как бы это, ну, пить, я говорю, Отсюда вывод: ничем она не больна. хорошо, что еще вот какое подсказали. Лекарство, ну, правда, маленько такое дороговатенькое. Дороговатенькое вы подсказали лекарство. Да никто никакие лекарства не покупал, потому что Уралочка ничем не болеет. Но, ну, хоть тоже как-то вот оно будет Ну, эффективное. не такой, как у Я Дуни. сегодня Ага, у кошки Дуни, оказывается, более дорогостоящие медикаменты, чем у Ольги Кочуры. уже, конечно, чувствую, ну, более-менее. Со вчерашним днем, вчера-то я вообще просто... Опять глазки закатывает, рот открывает, показывает, какая она накануне лежала на диване. Давайте полюбуемся. Я с утра встала, ни жива, ни мертва. Я с утра встала, ни жива, ни мертва. Да, одинокая старость тебя накрыла, Уралочка. Сафар говорит, Что? Сафар говорит. Что он тебе говорит? По телефону говорит: Ола, отстань, Ола, у меня дела есть, Ола. Руками бери. Нормально пацан хотел все эти кусочки мяса сгрести в тарелку. Тут же бдительный Сафар руководит: руками бери, руками. потихоньку вот. Потому И что сейчас голос это у меня поднимет, был они все просто. рассыпятся. Ну пусть он потихоньку все А что, сделает. ногами беру, что ли? Что да? Я что, ногами беру? Посмотрите, подрастает достойная смена хамов. Руками Что, бери. ногами берет, что ли? Давай. Что, правда, что ли? А Уралочка решила быть адвокатессой. Ей же нужны соратники. Она постоянно пытается дружить с кем-то против кого-то. То с Сафаром против Абдугани, то с Абдугани против Сафара. Вот смотри, покомандовал, да? Мы тут делаем, стараемся, а у нас командир полка глянь-ка. А он предлагал порезать мясо. Ты же сама отказалась. Ты же решила с Абдугани пилить контент. Вообще.
Сейчас дадим ножик в руки. И давай. Работай. Ага, ведь. Да. Ага. Значит, ты что поддерживаешь еще? Ага, Абдугани, а ты попал. Ты не того человека начал поддерживать. Как не поддерживать? Потому что он тоже работает, он молодец. А Уралочка бочком уместилась и начинает разглагольствовать. Мол, Абдугани столько пользы принес в приготовлении этого странного обеда. Вот, так что давай вот этого тоже еще. У мальчика же других занятий нету. Ну вот этого нам хватит, а это уж тогда Дуня тоже Да. поедет. Сразу. А мы с вами помним ролик, где в ролике не было ни Абдугани, ни упоминаний о кошке Дуне. Был очень-очень скучный ролик, поэтому и пригнали дядюшку Абду и пилят на нем контент. Порежу и Не, сразу не порежь, она замерзнет и лучше достал пакетик и оттаял, и делай нарезано на 3 уже часа, всё. и все. Чтоб 3 дня ела. Чтобы 3 дня ела кошка. Но Уралочка не будет делиться с кошкой этим мясом. Посмотрите, как она воинственно размахивает своим тесаком. Давай, а? В общем, все без комментариев. А почему без комментариев? Уралочка, побоялась, что тебе прилетит, да? Вот, в общем, вот так. Уралочка, ты почему-то давно уже не кашляла. Ну давай, покашляй. Так, знаешь, как ты умеешь, показательно. Сафар, вы Ой, Абдугани опять отморозил пальцы. можете сказать, что заставляет А теперь у него вообще нож упал. Молодец, Абдушка. Давай. меня сниматься. Иди, Нет. вымой, бегом. Иди мой, бегом. То есть, если бы Сафар ему не сказал, Абдугани просто поднял бы нож и продолжил нарезать мясо. Совсем нет. О, давай, давай, старайся, давай, квахчи. Я уже сама просто стараюсь. Нет, меня Сафар не заставляет сниматься. Я сама лезу на экраны. А вдруг обо мне забудут и будут обсуждать какого-то другого блогера и продвигать его канал. А я? На что я буду жить? Не работать же мне в самом деле. Как бы Не ложиться. не лежать тоже, да, я один день Не лыжится. Уралочка, тебе не лыжится. полежала. У меня уже позавчера было вообще плохо. Вот я чувствую. Ты зам- Да ты же не лежишь, ты же сидишь среди подушек, Уралочка. Зачем ты врешь? Я замерзла даже там. говорить не могла, да, ну, Да ты что? Ты только пальцами, да, показывала туда-сюда. были в квартире все, потому что брат у меня там собирал. Это сюда положу. Ты как будто пилишь Абдугани. Он что, ножницы тебе? Это Давайте ножовка, вот этот что нож ли? там. Не, Дали тупой нож пацану и хотят, чтобы он нарезал мясо. Обхохочешься. Уралочка тут же предлагает свой тесачок. вот смотри. Вот, смотри, ну-ка, Сафар, учись, как умеет дядюшка Абду. Как его резать-то так? Как его резать? Тупой нож! Как резать его? Ну, не надо туда-сюда. Как барашка резать, так и это резать надо. Просто дави и тяни на себя. Дави и тяни. Вот это нарезка. Дави и тяни. Вот скажи, смотреть-то хорошо и замечания давай, да, Дугани? Точно так же ведет Сафар себя, как ведет себя Ольга, когда они на даче на болоте. Погляди-ка, что. Как комментаторы. Вот именно. Стоит, ты знаешь, нога на ногу. Как Значит, босой стоит, если как цапля. цапель. Цапел, Уралочка, бери вещи и вещи. Не цапль, а цапел. И это, Так я весь день бегают. я знаю. А где ты бегаешь? Тебе что, заняться нечем? Обои клеили. Ну, хотя он клеил, я просто там... Сейчас у нас ты будешь. Хотя он клеил. Проговорился Сафар. Он бегает и делает ремонт в этой трешке. Вот все, сейчас уже доделаем. Ты у нас жарить будешь. А в Дугани Да, насчет жарить, наверное, Сафар в первых рядах. А Абдугани продолжает пытать кусок мяса. уже О, Уралочка вспомнила, что ей надо покашлять. Давайте полюбуемся. вот
видишь, что начинается. Видим, что начинается. Вообще просто вот как А Абдугани снова дует на пальцы. Отморозил пацан себе руки, нарезая мясо. говорится, откуда хоть что берется, откуда. А ты к доктору сходи, Уралочка, и тебе расскажут, откуда что берется и куда оно потом девается. Вообще. Ну, это не какой-то вирус, чтобы, например, заразить нас, да? Не, ну Нет, это не вирус, это так просто. это такое, что он просто по городу тоже вот все вот. Я даже, наверное, Все по городу, вот все по городу. Женщина сидит постоянно в однушке. Время от времени ее вывозят в какие-то локации, чтобы оживлять контент. Но она говорит про весь город. Весь город Ревда болеет. маникюр ходила девушка тоже, вот она также, блядь, у нее дети все так же, все болеют, все. Так если девушка, которая тебе делает маникюр, болеет, и дети у нее болеют, она бы была на больничном, Уралочка. Я противовирусное пью, все. Но вот Да ты рассказывала нам и про антибиотики, и почему-то тебе ничего не помогает. А ты просто брось курить, и сразу все станет на свои места. получается, что сделаешь. Ну, как есть, так есть. Что сделаешь? А дядюшка Абду делает пирамидку из кусочков мяса. Нашел себе забаву, пацан. Я говорю, ладно, хоть еще как-то парни так это, ну, более-менее. Я говорю, я не знаю. Как это тебя не заразил дядюшка Абду? Обычно во всех твоих неприятностях виноват дядюшка Абду. Он тебя обычно заражает. Ну, я такая, я знаю, что у меня слабый иммунитет. А я такая. Я жду трамвая. Он у меня был и давно слабый иммунитет. Обессиленная наша Оля Кочура. У нее иммунитет слабенький. Я знаю, что надо что-то для иммунитета. Может, тоже купили шиповник, надо заваривать, пить. Надо заваривать, пить. Но ты рассказывала, что ты в детстве шиповник ела, обирая соседские кусты. Вот. Ну, только бы кто еще заварил, да, ведь? Витя тебе заваривать ничего не собирается. Надо еще сделать. Я знаю, что вот для поднятия иммунитета тоже. Я еще давно, когда работала в магазине, Вспомнила бабушка, когда девочкой была. Сколько ты там проработала в магазине? Год, полтора? И это было 30 лет назад. тоже, ну, как-то мы ездили тоже, то за товаром, то еще что. И тоже как-то просто. Да кто тебя возьмет за товаром? Надо же товар привезти, а не эту тушку перевозить. Да. И я пила эту эхиноцею. Ну и сейчас пей. Вот. Ну, тоже можно будет, наверное, купить. А лучше еще проколоть. Скорее всего. Что, этот плиту включай? Плиту включить. Так, ты сейчас у нас это тоже Мустафа, поджигай! за повара, как говорится. Я О, оказывается, сегодня повар Сафар. Вот это поворот. только так А подмастерье. колпак есть? Подмастерье. Посмотрите на эту подмастерье. Колпак. Он тебе полотенце вместо косынки-то так вот сейчас накручу, да и все. Масло надо сливочное или топленое. Я уже там поставила гречу. Как вот. А тут какое-то масло. Да, я уже налила масло. Уралочка уже все сделала, но контент надо пилить. Якобы Сафар сегодня за повара. Нет, я говорю, что гречу я поставила. Сегодня просто у нас А вы заметили, что мальчишка нарезал мясо, но не спешит мыть руки. Так и сидит, как завороженный. в меню. О, у вас сегодня меню, оказывается. А, значит, земляки Сафара прибудут на кормление, если целое меню разработано. Меню. В меню. У нас сегодня мы Как в том анекдоте. Меню, дайте мне меню. Ответ. И тебе тоже. решили сделать гуляш. Оно разрезанное. А. На 3 части. Вот, решили сделать гуляш. Я что Решили сделать. Это ты решила сделать, чтобы на всех хватило, да, Уралочка? Разбодяжишь, и на всех хватит. то захотела. Опять же, я захотела. Ага, она опять что-то захотела. Посмотрите на ироничный взгляд дядюшки Абду. Винегрет прям вот захотела и все.
Я сегодня уже овощи сварила на винегрет, так что сегодня Это та, которая болеет, уже и с овощами справилась. сейчас еще быстренько сделаем Да, быстренько, надо быстренько все делать, Уралочка. По-другому же ты не можешь. винегрет. Ну и хотела тоже А дядюшка Абду руки не помыл, но вытирает руки об себя, хотя он только что нарезал мясо. сейчас пока поставить мяско Мяско пока подставить, мяско надо поставить. и ну что-нибудь сладенькое сделать. Конечно, надо сладенькое делать. А как же? Ты же разработала меню, а без сладкого это не меню. Это даже не тибю. По-быстрому. А, еще сладенькое говорю. На, давай, держи. Тесто я вытащила. На, придержи. И грязными руками Абдугани пытается перехватить видеокамеру. Наконец-то Уралочка закашляла, а то забыла же, что кашлять надо. Потерял? Руки пусть сначала сполоснет. Уралочка напоминает, пусть руки сначала сполоснет. Поздно, Уралочка, уже схватил видеокамеру дядюшка Абду грязными руками. Че это с этой все нормально? Давай, он Ну ладно. снимается. На этом я заканчиваю первую часть обзора на сегодняшний ролик. Благодарю вас за просмотр. Не забывайте ставить лайки и подписываться на канал «Под другим углом». Помните, на канале «Под другим углом» говорят правду, называют вещи своими именами и уважают мнение зрителей, даже если оно отличается от мнения автора канала. Я не прощаюсь с вами, а всего лишь говорю «до свидания, друзья». До новой встречи в эфире.